До настоящего момента все у нас происходило штатно. Задачи мы выполнили, приступили к выполнению следующих задач. Сейчас будет особенно сложно, будет очень ограниченное количество времени для разгрузки, потому что там, где мы будем, очень часто летают дроны. У нас будут 2 человека, которые будут с ружьями и с детекторами БУЛа наблюдать за небом, пока мы будем очень быстро разгружать. Рома устал? Нет, порядок. Рома никогда не устает и не унывает. И это правильно, потому что все участники 797 справляются со своими задачами. Приехали сейчас на разгрузку. Каска. Это те, которые... Да, которые видео смотрел. Это... Они там были, что ли? Ром, там это те... пацаны подгорели. Значит так, дорогие друзья, дорогие волонтеры, дорогие подписчики. Мы перегружаемся очень-очень быстро. Другого варианта у нас перегрузки нет, но здесь очень близко, FPV-дроны летают, очень опасно. Поэтому Макс Ветер будет по возможности все снимать, а мы по-быстренькому перегружаем. Других вариантов нет. Без особых комментариев все будет, просто, ребята, быстро делаем. Насколько все серьезно, вот, я могу продемонстрировать. У нас стоим с ружьями, с булатом. Отлично. Супер гуд. Маш, а ты по возможности комментируешь? Хорошо, хорошо. Выгружаем весь оставшийся груз. Ну, там немножечко у нас останется это на завтрашнюю нашу выгрузку, поездку. Здесь у нас также вот эти электростанции. Спасибо огромное друзьям Ромы, которые помогают нам в приобретении. Спасибо каждому из вас, кто также помогает. Все это на фронт. Вот за это отдельное спасибо женщинам, которые бесплатно шьют форму. Мы просто приобрели материалы, женщины изготовили по нужным размерам, подшили из города Барнаул и прислали нам. Спасибо огромное. Вот это все бойцам мы разгружаем. Это из Усмани привет себе отдельный. Там много всего. Просто из Усмани личное уважение и приветы. Ну, наши стандартные подарочки. Там и кепочки, и другие, и бейсболочки. А то как раз у меня кепочки все уже все. Ну, прям в тему. Вентиляторы. Ребята, все волонтеры, все, кто принимал участие, мы все привезли. Ребята, возможно, я не всех помню поименно. Прошу меня простить. Но вот вы можете наблюдать на нашем видео. Кто-то узнает свои посылки. А там подписано? Я тоже поставил. Ага. Это аккумулятор. Ага, точно. А сумки так валяются. Коля, там целая коробочка с формой. То, что женщины из Барнаула шили. И размеры. Каждая подписана с размером. По спецзаказу специально для вас. По вашим размерам. Подвел, я помню, да. Было дело. Да, по всему региону, по всей стране это было. Но все-таки форма здесь. Здесь тепло. Группа «Будем жить» из Усмани. Вам спасибо. Масло. Это друзья Ромы предоставили. Это вот уже на 2 труда. Все, это почему? Как раз. Зубные щетки, пасты. Кирпичик за кирпичиком. Много, в общем, много всего. Сейчас машина поедет уже налегке, будет проще. У нас остались небольшие только выгрузки к нашим друзьям. Медицину видим, каша с мясом. Это что-то тоже интересное. Запчасти. А, вот эта Омега, она должна была, по-моему, у нас в госпиталь уехать.
А, в госпиталь мы отвезли, точно, есть. А вот эта сидушка для УАЗика. Но ребята будут использовать ее На мотолыгу поставим. на мотолыгу поставить, потому что у них после взрыва не на чем там сидеть. Они сидят на ящиках, и это крайне неудобно и невозможно быстро эвакуироваться при необходимости. Поэтому ребята попросили, помимо прочего, приобрести им сиденье. Волонтеры к нам приехали, смех и радость всей душой. К нам на фронт они поехали, командир наш злой. Одно дыхание свободное, друзей увидеть святое. Свет надежды за горизонтом, руки добра кругом. Свет надежды в наших глазах, все преграды по плечу, руки добра в родных краях. Мы победу принесем. С той стороны не открывался, это тебе не старость, ты чего? Там один леший вместо сетей. Это салон. Куда антенну можно Не, если мне понадобится. Сейчас. прикрепить. Это хорошо. А запчасти все. Мне так в прошлый раз предлагал Лешего. Я вроде отказался, а теперь понимаю, что он мне пипец как нужен. Леший нужен? Ну, вон там привезли мне Лешего. А, есть. Просто мы можем сейчас прям попросить, чтобы нам изготовили леший, если нужно запас. Да, смотри, у нас Линолеум тоже играл? да, Линолеум у нас сюда. экипаж 5 человек. Ну вот кроме мехвода 4. Один у меня есть, значит, 3 штуки. Еще 3 штуки. Мы очень просим Потому что листва наших сейчас друзей опадет в августе месяце. леший для наших ребят. Леший очень много. 3 комплекта, пожалуйста. Птички Домодедово, может быть, вы делаете. Кстати, небольшая поправочка. Вот это сиденье для буханки, а также все запчасти для УАЗа Рома приобрел сам. Ну, а ящик от ланцетов — это от подразделения. Вот оно, пожалуйста, уже здесь от наших товарищей, другим нашим товарищам. Блин, падла, возьми с той стороны. Устал, Ром? Нет, порядок. Красавчик. Вентилятор Масяни. По-моему, это самая быстрая перегрузка. Самая быстрая. Ну, как нас предупредили, что быстро-быстро. Закончили разгрузку. Это самая скоростная разгрузка из всех, которые у нас были. А у нашего отряда их было огромное количество. Спасибо большое всем. Спасибо большое нашим бойцам за то, что мы имеем возможность спать дома. Нет, все нормально. Ребят, все очень быстро, вы извините, потому что ситуация очень-очень напряженная. Всем огромное спасибо, ребят, кто принимал участие. Мы очень сильно благодарны, ребят. Да, всем спасибо, кто откликнулся, что так слаженно сработали в этой команде. Как всегда, все задачи поставлены и выполнены, без происшествий. Теперь у нас задача только вернуться домой целыми, невредимыми. Поэтому по-быстренькому. Да, поэтому мы по-быстренькому. Всем спасибо. И следите за нашими новостями. Все круто, спасибо большое. Спасибо.